Про екологію в Україні говоримо в цьому випуску програми Національний інтерес на каналі БТБ сьогодні. Гість нашої студії це міністр екології та природних ресурсів України Олег Проскуряков. Я вас вітаю. Дякую, Добре вечір. що прийшли Добре. до нас. Добре вечір. А, скажіть, будь ласка, нещодавно відбувся ваш робочий візит в Івано-Франківську область. Про що там йшлося і з якими результатами? Ну, состоялся рабочий визит не мой. Я был в составе делегации с премьер-министром Николаем Азаровым. Основной задачей этого рабочего визита, основной целью это было возобновление работы предприятия «Карпат Нефтехим». Премьер нажал кнопку пуска и предприятие возобновило свою работу. Это очень такой большой я уверен, шаг вперед. Во-первых, для развития региона это рабочие места, это отчисления. А уже в рамках этой рабочей поездки э, я посетил Домбровский карьер, состоялось заседание межведомственной комиссии, которая была создана постановлением Кабинета Министров и которую я возглавляю как министр экологии и природных ресурсов. Также мы запустили завод по производству биогаза и выработке с него электроэнергии на э, животноводческом комплексе компании Даноша. Э, это компания с участием э, датского капитала. Ну и основной, конечно, вопрос – это ситуация на Добровском карьере. Мы понимаем, что эту э, проблему, этот вопрос необходимо решать решать в ближайшее, ближайшее время, потому что есть угроза за попадание вредных веществ, этих рассолов, в водоносные горизонты, водозаборы, которые питают город Калуш и близлежащие населенные пункты. На сейчас ситуация стабильна, мы ее выровняли притока воды нету. Геологическая служба с помощью своих предприятий сейчас бурит разведочные скважины для того, чтобы мы провели полный экологический, геологический, геофизический, гидрологический мониторинги для того, чтобы мы смоделировали ту ситуацию, которая сейчас есть, откуда все-таки идет приток, Этой воды это идет либо с подземных горизонтов, либо с рек, которые э, находятся в непосредственной близости от карьера. Э, есть же там также со, соли отвалы, есть э, соли э, хвостосховища. И вполне вероятно, что оттуда тоже идет приток. Поэтому для этого и выделено постановлением Кабинета министров 6 миллионов гривен на проведение этого мониторинга. До конца октября все работы должны будут быть выполнены. И уже на основании тогда выводов этого мониторинга, работы специалистов, будет выработан проект который мы должны будем реализовать и решить проблему Домбровского карьера раз и навсегда. Параллельно в ходе этой рабочей поездки вместе с губернатором Анна Франковской области мы встретились с представителями итальянской компании ВОМ, которая имеет технологии по переработке различных видов отходов, в том числе и по переработке рассолов, которые находятся на хвостохранилищах и на, непосредственно в поле Домбровского карьера. Они уже отбирали пробы этих рассолов, провели лабораторные исследования, и они заинтересовались. Был подписан меморандум о сотрудничестве между компанией и Ивано-Франковской областной державной администрацией. И я уверен, что в ближайшее время эти переговоры приведут уже к какому-то конкретному результату, будет подписан договор, и компания сможет начать работы по выпариванию этих рассолов, получению различной товарной продукции, что также нам позволит решать эту проблему. Поэтому мы подходим к этому вопросу комплексно как с точки зрения экологии, геологии, так еще и экономически, для того, чтобы э, возобновить работу этого карьера. И благодаря всему этому мы решим экологическую проблему. И, соответственно, социальную. Потому что все эти, э, про, все эти вопросы, они как бы между собой взаимосвязаны. Скажите, на сегодня, какой стан справ в целом в Украине с утилизацией отходов? Значит, на сегодня Министерством экологии и природных ресурсов инициировано принятие программы по обращению с отходами на территории Украины. Она разработана Министерством, была согласована всеми заинтересованными центральными органами власти. На ближайших заседаниях Правительство. Она должна быть утверждена кабинетом министров и передана в Верховный Совет. Я уверен, что она будет проголосована, потому что она устанавливает, эта программа устанавливает правила поведения с отходами, как бытовыми, так и вредными на территории Украины. А это экологическая проблема экологический вопрос, а он не имеет политической либо какой-то другой партийной принадлежности. Мы все граждане Украины, и мы должны понимать, что мы все должны сделать для того, чтобы наша жизнь, жизнь наших детей и жизнь последующих поколений проходила в экологически чистой, в зеленой Украине. Поэтому уверен, что эта программа будет проголосована и начнет работать. Давайте ще поговоримо про ядерні відходи. Відомо, що на Запорізькій АЕС діє сховище відпрацьованого ядерного палива. Який стан зараз там, і які перспективи щодо зберігання, можливо, переробки цього палива? Ми, як міністерство, я як міністр постійно моніторимо екологічну ситуацію. Но хочу обратить ваше внимание, что это хранилище, оно только для отработанного ядерного топлива непосредственно Запорожской атомной электростанции. Для хранения отработанного ядерного топлива других атомных электростанций Украины будет строиться хранилище в Чернобыльской зоне. И оно уже будет хранить эти отходы. И, но тоже немаловажно отметить, технологии не стоят на месте и уже есть наработки, что будет происходить вторичное обогащение уже этого топлива и уже возможно его будет вторично использовать в реакторах атомных электростанций для получения электроэнергии. Россия и Украина начали будущество заводу за выработку ядерного палева в Смолино, так? А какие перспективы там, и как вы мониторите экологичность стан на этом объекте? Украина очень богата залежами урановых руд, и как раз там, где они располагаются, эти залежи, в Кировоградской области, поэтому с учетом всех логистических моментов была выбрана площадка для строительства именно в Кировоградской области. Если раньше мы добывали эту руду, там обогащали первичную, делали первичное обогащение, отправляли за рубеж, в том числе и в Россию, для того, чтобы для наших электростанций производили ядерное топливо, то сейчас принято решение и есть договоренности с российской стороной непосредственно с Росатомом о строительстве этого завода. И оно уже начато. И в ближайшее время Украина должна просто, скажем так, из сырьевого придатка уранового, должна стать страной, которая с полным циклом переработки и производить уже ядерное топливо производить так называемые твелы, которые уже идут в, непосредственно в реакторы атомных электростанций и как бы цикл замыкается и Украина выходит совершенно на, даже в политическом имидже в международном понимании уже совсем на другой уровень страны с более развитыми уже технологиями в этом направлении. Чернобыльская атомная станция, там э, планируется саркофагу. саркофага, второй вечер саркофага. Э, насколько безопасным, безопасным станет этот объект после завершения будівництва? Да, работы ведутся, и сейчас непосредственно работа Державного агентства по зоне отчуждения курируется министром экологии и природных ресурсов после админ-реформы, которая была проведена проведена по указу президента Украины Виктора Федоровича Януковича. Значит, оно курируется министром, и мы непосредственно сейчас отвечаем как за строительство этого нового саркофага, так называемый конфаймент, так и за экологическую ситуацию, которая происходит в Чернобыльской зоне. Строительство ведется. Строительство ведется за средства доноров фонда укрытия, Финансирование идет через Европейский банк реконструкции и развития. Уже сделано было два подъема. Третий подъем планируется на осень этого года. Всего их должно быть шесть. И к октябрю 2015 года мы должны полностью завершить работы. Мы должны надвинуть этот конфаймент уже над этим аварийным четвертым блоком. Гарантийный срок службы его это 100 лет, поэтому мы значительно улучшим экологическую ситуацию, именно радиационный фон. Сейчас он тоже в норме, но для того, чтобы быть полностью уверенным, поэтому и делается этот конфайнинг, потому что те конструкции, которые сейчас есть, они были возведены в 1986 году, уже и технологии не стоят на месте, идет естественное старение металла, и вы знаете, что все это делалось там достаточно быстро, чтобы закрыть эту проблему. А этот конфаймент рассчитан на 100 лет, и мы полностью будем контролировать экологическую ситуацию, но всех граждан Украины могу заверить, ответственно как министр экологии и природных ресурсов, что в данный момент радиационный фон в норме и никакой угрозы. Житні, здоров'ю, населення України. Не я нагадаю нашим глядачам, що гостем нашої студії сьогодні є міністр екології та природних ресурсів України Олег Проскуряков. І сьогодні І ми говоримо відповідно на тему екології в Україні. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте екологічну перспективу видобутку сланцевого газу в Україні? Ви знаєте, я вже був у вас, Дякую тоді за приглашення по. проблематики добычи сланцевого газа на территории Украины. И отвечал уже на этот вопрос. И во многих других интервью говорю, что на сегодняшний день экологической проблемы добычи сланцевого газа в Украине нет. Только по одной причине, что нету самой добычи. Поэтому оценить те риски, какие есть, мы еще на территории Украины не можем. Сейчас подписано... Соглашение с компанией Shell о разделе продукции по Юзовской площади, которая охватывает Харьковскую и Донецкие области. В Голландии было подписано операционное соглашение, которое уже позволяет непосредственно компании Shell приступить к работам. И на начало следующего года планируется бурение первой скважины. И только после того, когда будут проведена геологоразведка, и мы поймем, что... Есть коммерческое открытие, начнется промышленная добыча, но мы никоим образом не слагаем себя как бы ответственности за контролем этого процесса. Понятно, риски есть и делегации министерства, и делегация геологической службы, общественные организации, представители регионов, которые, на которых планируется разработка и добыча сланцевого газа, они посещали по приглашению компании Shell и Chevron месторождения в Америке, в других странах, где эта добыча ведется. И все убедились в том, что никакой экологической угрозы это не несет. Просто необходимо, как и во всей жизни деятельности человека, соблюдать технологию. Вот если будет соблюдена технология, и она будет э, согласно того проекта, который опять-таки будет утверждаться Министерством экологии, будет проведен общественный, государственный, международный экологический аудит, и когда, после того, когда мы будем понимать на все 100%, что никакой экологической угрозы этот проект не несет, только тогда компания Shell, либо компания Chevron, я называю тех, с которыми сейчас уже у государства Украины есть взаимоотношения по этой тематике, только тогда они смогут приступить к работе. Да, есть гидроразрыв, есть возможность попадания в водоносные горизонты, то, о чем кричат некоторые общественные экологические организации, и люди обеспокоены. Да, мы все забываем о том, когда говорим об этом, что при работах на традиционные углеводороды, ведь то же самое проходит бурение, и так же самое проходят водоносные горизонты. Но есть обсадка этих скважин, тампонирование различными бетонными смесями и отсекаются эти водоносные горизонты. Да, есть гидроразрыв, да, используются химические вещества, но они все до одного процента, они все по условиям соглашения будут опубликованы и будут предоставлены на рассмотрение общественности, люди будут знать, что используется. И я могу только сказать, что там 5 или 6 компонентов, которые используются как в производстве бытовой химии, которой мы пользуемся каждодневно, так и в производстве пищевых продуктов. Поэтому еще раз хочу повторить, что при соблюдении технологии экологических рисков разработка сланцевого газа не несет. А если мы технологию нарушаем, это как в любой другой деятельности – Это несет собой угрозу жизни, екології и другие аспекти. Ще одне важливе питання: захист заповідників. Воно знаходиться на контролі President. Як ви оцінюєте зараз стан заповідних територій? На сьогодні 6% території України за заповідників. Различные форми 13. Це є національні парки, біосферні заповідники, ландшафтные. Поэтому я не буду все перечислять. Поэтому под территорию Украины на 6% это территория заповедника. Назовем это одним термином. Да? Но у нас есть программа развития о заповедной наше дело. И до 2015 года мы должны нарастить, применим этот термин, до 10% территории Украины, а до 2020 года 15%. По подсчетам экологов и независимых экспертов, что если меньше этого процента территория заповедников занимает общую территорию страны, то может происходить естественная деградация естественных этих ландшафтов и нарушаться экосистема за счет хозяйственной деятельности человека. Это опять-таки к вопросам разработки сланцевого газа. В развитых странах этот процент доходит в некоторых до 30%, а где-то и больше. Поэтому 15% это тоже не предел. Но мы должны понимать, что за один день, за один год мы не можем это сделать. Это достаточно такой кропотливый труд, требующий временного, скажем таких временных отрезков. Да? Но задача эта стоит, эта задача поставлена президентом Украины, поэтому мы над ней работаем. Создана рабочая группа при администрации президентов, в которую входят все заинтересованные органы власти, которые отвечают за эту политику. И сейчас разрабатываются изменения в законодательстве. И я уверен, что в ближайшее время мы вынесем с этой с этими законодательными инициативами на кабинет министров, потом на Верховный Совет для того, чтобы активизировать эту работу и достичь тех целей, которые как перед нами поставлены, и которые мы должны достичь и выполнить. Ещё говорить про изменения климата на планете. Какую участь у тему диалога между всеми странами берет Украина? И, в частности, расскажите про Рамковую рамкову конвенцию Организации Объединенных Наций, что климат. Украина берет самое активное участие в климатическом диалоге. И пример нашего договора 9 -го года с Японией яркий тому пример. Это был вообще первый договор, который был заключен в рамках Киотского договора, Киотского протокола, извиняюсь. И сейчас мировая общественность стоит перед тяжелым выбором, как дальше вести этот климатический диалог. В 2012 году был завершен, завершен первый период действия Киотского протокола. Страны во время его действия брали на себя обязательства и выполняли. В конце 2012 года в Дохе в Катар был очередной съезд участников стран участниц Киотского протокола. И, к большому сожалению, многие страны, такие как США, Германия, та же Япония, они не взяли на себя обязательств, которые были предусмотрены вторым этапом действия Киотского протокола до 2020 года. И до Юра он сейчас существует, но де-факто он не работает. И поэтому вот 5-7 мая я был в Берлине по приглашению канцлера ФРГ Ангела Меркель. И там состоялся один из, первый раунд этого климатического диалога. Следующий раунд в ноябре месяце в Варшаве. В Берлине все страны подтвердили свою заинтересованность и озабоченность теми изменениями климата, которые сейчас происходят. И яркий тому пример — в августе месяце я был в Таджикистане, по, там была конференция по водному сотрудничеству под эгидой ООН. И я узнал, дали такую информацию, что многие ледники на Памире уже прекратили свое существование. А многие еще уже теряют своих, как своих бы, размерах и объемах. Это говорит о том, что среднегодовая температура повышается. И необходимо принимать какие-то действенные шаги для того, чтобы этот процесс остановить. И вот надеемся, что в ноябре в Варшаве уже будет принят какой-то скелет этого будущего соглашения, который должны будут писать все страны и выполнять те условия. И к 2015 году этот документ, здесь такие планы, этот документ должен быть уже полностью отработан, подписан и вступить в действие. Я понимаю, что диалог этот тяжелый, есть различные нюансы, как климатические, так и географические, разные экономики у стран. Но главное, что все понимают, что это необходимо сделать, чтобы не наступила, знаете, такая точка невозврата, когда уже можно будет что-то сделать, решить, но значительно сложнее и совсем с другими финансовыми показателями. Какая работа щодо захисту окружающей среды ведется в Украине? Министерство постоянно мониторит ситуацию с окружающей средой, с экологией, которая есть в Украине. Мы понимаем, что есть ряд проблемных вопросов, которые требуют решения как можно быстрее. Есть понимание того, что нам необходимо экологически модернизировать нашу промышленность, делать зеленую экономику, делать, развивать альтернативные источники энергии. Ведь мы все знаем, что, наверное, 90% нашей промышленности это еще особенно тяжелой, химической, нефтеперерабатывающее, нефтехимическое. Это осталось нам наследство от э, Советского Союза. И, естественно, это все оборудование, оно мало того, что морально устарело, оно физически, технически устарело. Естественно, оно никоим образом не отвечает тем экологическим нормам, которые предъявляют нынешнее время и нынешняя ситуация. Поэтому и стоит задача экологизации нашей экономики. И вот с 2013 года принято постановление Кабинета министров о том, что часть экологического налога, который платят предприятия-загрязнители, будет рефинансироваться им на экологическую модернизацию предприятий. Они будут разрабатывать проекты модернизации, предоставлять их в министерство. Министерство с общественными организациями, с органами местного самоуправления будет эти проекты рассматривать, будет ряд критериев, по которым они будут оцениваться. И если мы будем понимать, что этот проект направлен именно на экологическую модернизацию предприятия, то будет приниматься соответствующее решение, и рефинансирование этого налога будет идти на это предприятие. Причем мы понимаем, я сейчас буду говорить об абстрактных цифрах, не об абсолютных. Если предприятию необходимо там, 10 миллионов на модернизацию, а в этом году ему предназначается к рефинансированию 500 тысяч, понятно, что где-то нужно это дополнительные средства брать. Поэтому предприятие может идти в банк, брать кредит на необходимую сумму, а проценты по обслуживанию этого кредита, они также смогут гасить за счет рефинансирования этого налога, для того, чтобы предприятие было заинтересовано в этом. Ну и как можно быстрее провело эту модернизацию. Зразумело. Дякую вам, дякую, пане міністра, за те, що прийшли до нас в студію, і розповіли про цікаві моменти екології України. Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні ми говорили з Олегом Проскуряковим, міністром екології та природних ресурсів України. Це була програма Національний інтерес на телеканалі БТБ. Дякую, що дивилися до зустрічі.